Складывай в костерчик, только аккуратно, ладно? Ага. Раз, я кидаю. Ну, давай. Я буду брать. Лера блогер, расскажи, что ты делаешь. Что? Говорю, Лерочка блогер, что ты делаешь, Лера Я Кудряшка? дрова делаю. Дрова делаешь? Ты сама так сделала? Или тебе папа помог все? Пап. Ну ладно, складывай теперь костерок. Будем костерок делать? Да? Ты будешь складывать костер? Да. Только чуть-чуть только вам я чуть-чуть попозже еще видео восстановлю. Да. Да.